То есть мне бы, наверное, хотелось, чтобы мы сегодня говорили не только о том, как все плохо, да, то есть культурной политики у государства нет фигура министра, она вызывает жесткую критику в самых разных культурных сообществах. Но мне все-таки кажется, ну то есть, как Александр Ройбурт, он шутит, что каждый день кто-то хочет свернуть Кириленко. Ну, появляются какие-то заявления, там, посты в социальных сетях, и многое из этой критики, оно имеет основание. Но мне кажется, что гражданское общество и культурные сообщества должны выработать критерии, должны сообща выработать критерии эффективности работы министерства. Потому что, понимаете, идет Кириленко, придет кто-нибудь еще хуже. Ну, тут, тут, в этом смысле... Есть это трудно. Группа, да, нам есть, да, трудно. да, есть... Да, для падения. И, собственно, вот то, что тот опыт, который есть у движения честно, который мониторит уже в несколько лет Верховную Раду Украины, вот он начался, собственно, с того, что мы выработали шесть формальных критериев, и, и по ним мониторили каждого депутата. И оказалось, ну вот, собственно, мы стали толчком для того, чтобы, например, там кнопкодавство стало ну, таким позором и, ну, и постепенно все-таки оно из рады уходит. да, то есть депутаты стали больше присутствовать на ходить на работу, потому что раньше они вообще не ходили ну, на работу, то есть как меняется постепенно политическая культура. И в общем-то мне кажется, что было бы здорово, если бы мы вместо вот такой точечной критики, ну и фигуры министра и деятельности министерства просто подумали о том, как мы определяем, хорошо работает министерство или плохо. То есть вот мне кажется, что это такая вот первоочередная задача. Ты эффективности да то есть вот мы вырабатываем критерии и дальше мы занимаемся мониторингом и к примеру там через полгода или через год вот мы показываем журналистам гражданам соответствуют или не соответствуют потому что мы критиковали ну то есть я была одним из самых жестких критиков вообще назначения кириленко и ну, собственно я вижу что вот этот протестный потенциал то есть он просто рассеялся в воздухе хотя люди очень ну, недовольны и ну есть действительно есть основания то есть и у тех кто занимается там современным искусством и у тех кто занимается культурным э, наследием и я хочу вернуться в еще маленькую реплику себе позволю то о чем то есть о чем начала аня но ну, по поводу неучастия Украины в Евровидении, это все-таки это не позиция министерства, это было решение такой волюнтаристское Зураба Алассани. и многие его да, критиковали, я с ним не согласна, но у него был аргумент, что во время войны, ну, не место в энтертейменту, об этом можно спорить и я с этим не согласна, потому что я видела, ну, вот как происходит на в венецианской бинале, какая идет глобальная вообще конкуренция стран и как много делают даже бедные страны для своей презентации. Ну, потому что это, ну, тут дело не в фетишистском отношении к искусству. Это прежде всего такие большие форумы, это прежде всего площадка для коммуникации.